Привет, друзья! Сегодня мы начинаем играть охоту на Рейка. У меня открыто всего лишь нормал, самая легкая. Но постепенно мы дойдем до хард и hell. Мы начинаем. Поехали! Привет, Рыжик. Пойдемте расставим камеру. Что за зеленая штучка там горит? Давай, уже поднялись. Это вот перед... Вот у меня на курсоре, где белый кружок есть. Что такое? Вот видите? Вот есть зеленая точка. Я думаю, что это какое-то значение. Мы же играем за такого странного чувака с красным носом. Наверное, замерз. В этой игре нельзя не прыгать и не садиться. Не знаю почему. В настройках тоже этого нету. Покажу, возьмем ружье. Вот ту камеру поставим. Скоро будет первый крик этого Рейка. Тут мы поставим камеру. И все, пошлите на базу. 3 камер нам хватит. Стоп. Тут есть мост. А я его не видел никак. И нигде. Давайте поставим капкан. Так. Угу. Вот и первый крик. Красная точка — это где капкан стоит. Вы заметили, когда я поставил этот капкан и положил мясо, только начал отходить, сразу услышался крик. Как? И не думайте, что я знаю, как он кричит. Вот наша и палаточка.
меня есть в этой палатке одно специальное место, где Рейк иногда застряет, я могу оттуда в него стрелять сколько захочу. Вот как раз мясо, а вот капканы. Так, смотрите, вот то. Вы прижимаете сюда и все. Первая камера. Вторая камера. И третья. Вон, смотрите, идет. Вон он идет. Смотрите. Он хромой. Что? Вот и мост. Все, он скоро у меня будет. Иху. Он встает вот сюда, вот. Я в него стреляю 3 раза, и все. Он уходит. Стоп. А он может сделать так, что... Да, он в капкан попался. Так я и знаю, что он в мою ловушку попадется. Четыре куска мяса. Все, он тут. Вот он на второй камере. Вот это прикол. Это вон где-то Рейк ходит. Ну. Я вообще думал, что капканы вообще никак не работают. Давайте ему подадим сигнал, что мы тут. Я его, если честно, ни разу еще не убивал. Я один раз тестировал эту игру. Я все знаю, как тут все сделано, но мост я никак не видел. И то, что капканы тоже думаю, что не работает. И вот сюда, когда я встал, я убегал от Рейка. Он вот тут вот застрял, я в него стрельнул 2 раза, и он убежал. Он меня даже не бил. Кабан вон ходит. Кабаненок.
Не успел третью камеру посмотреть. Сейчас глянь. Ничего интересного нет. У нас вон эта аптечка, она лежит, но я ее в крайнем случае использую. Тут крики, они страшные. Для некоторых думают, фу, это все же крики, и что тут страшного? А вы попробуйте сами это сыграть. Без того страшно. Не так уж и страшно. То самое страшное, это когда резко включается, то, что пикает, это тут камера, когда он замечен. И когда он орет, это самое дорогое. А так ничего. Его убить тут можно легко. Так. Когда же он придет, а? Масло. Эй, ты, где ты? Сходим за капканом. Куда это он улетел? Один раз успел ударить и все. Так и знал, что он близко. Сейчас посмотрим на всех камерах, где он. Тут его нету. Тут нету. Можно третий. Не, тоже нету. Перезарядимся. Как пресс-плита. Все, пойдемте. Еще сюда вот капкан поставим. И все, пошлите. Две точки. Надо больше, чем больше, тем лучше он попадет в капкан.
Ладно, пойдемте в палатку, потому что я думаю, то, что этот рейд где-то близко. Запись идет. Ой. Забыл камеру туда поставить. Но третий раз я сейчас туда не пойду. Пусть вначале прибежит. Вот эта аптечка. Почему у нас только она одна? Так, посмотрим, что там на камерах. Тут нету. В прошлый раз он попался у нас на третьей камере даже. О! Он что, попался или нет? Или он просто крикнул? Пожалуйста, потише! Нафига шар туда летит? Смотрим тут. Нету. Вот там вон, на другой стороне, даже мы его заметили. Извините за эти крики. Прошу, нет. Они настолько далеко не слышатся через этот микрофон. О, еще 2 раза попался. Прикол. Мясо маленько осталось. Всего лишь 1 кусок. И капкан 1 кусок, и все. Если черт не драйвс так крикнет, мы доведем на самую ближайшую точку, где стоит капкан, потому что это единственное место.
Пожалуйста, посмотрите этот ролик до конца. Это самое главное для меня. О, все. Пошлите. Эй, ты. Вот он попался сюда. Еще чуть-чуть и убьем его. Сейчас надо еще собрать эти капканы. Еще у меня есть еще один кусок мяса. Один капкан будет равен одному удару, а другие будут стоять на ловушках. Поставим капкан сюда вот. И мясо сюда вот. Так, пройдемте. Вот сюда. Он тут может проходить. Ладно, все. Чуть-чуть и убьем его. Что-то с кнопкой было только что. Вот сюда вот поставим камеру. Погодите. Алло, Алло, а где Вовка? тут. Там он с бабушкой обещал в магазин сходить, она собирается Мгм. выходить сейчас. Хорошо, сейчас. Пускай ждет. Оденется, выйдет. Хорошо, сейчас ему скажу. Давай. Давай. Иди до бабушки, бабушка ждет. Можно быстренько мод на 1.10 установить? Я не умею. Он находится в моей папке под названием Моды. Ну хорошо, закончу видео и буду. Извините за этот. Блин. Ай. Ладно, извините за то, что сейчас было. Пожалуйста, не давайте никому этот номер. Хоть там и номер этого не было написано. И не думайте взломать его. Вот 4 камеры. Я призки также прошел в той раунде. Но меня игра попросту вылетела. Точнее, не вылетела. Меня убили, и у меня крашнулась игра. У меня телефон никак не врубался. Но потом через день все нормально было. Извините за голос такой.
Потому что я только начинающий канал. И не так сильно... Ну, короче, мне маленько... О, все, он рядом. Вот он идет. Да, ко мне идет. Ко мне, ко мне. Ну что, скоро ты умрешь. Все, он рядом. Он сейчас пойдет до вот этой вот первой камеры, потом уже все у меня будет. Если я один раз все равно в него попаду, он убежит. А я успею взять аптечку и юзнуть ее. И это для него будет фиаско, братан. Вот это вот будет. Вот, слышали? Он тут сейчас будет. Держим оружие тут. Ну-ка. А, ты олень всего лишь. Ну-ка посмотрим тут. Ну-ка тут. Где тогда мы его заметили? Все прокручено. Всем советую лучше учить английский, без него никак. О, все рядом, давай, давай. Он на первой камере. В смысле, где он? Тут нет, вторая, значит. А где? Когда же он придет? А ходить сейчас опасно.
А что мне, кстати, страшно? Вот аптечка, сейчас я ее возьму. Все. Сейчас пойду на охоту, когда он будет меня бить, я в него стрельну.